Ребята, всем привет! Вот снова ВАЗовский блок привезли на капиталочку. Вот втулочки бронзовые я уже простите, бронзовые говорю. Втулки промвала я уже поменял. Да, у меня есть вот всякие выколотки, забивалки, вот они. Райбер 16 под втулку грибковую. Ну, я пока втулку не купил. Да, так у меня имеется развертки. Вот они, 4 штуки разных диаметров. Вот забивалка. Все, вот у меня, чтобы поршневые кольца одевать. Только ВАЗ, конечно. Вот блок по поверхности сфрезерован. Была выполнена вот ханинговка. Вот стружка лежит от развертки. Ну и самым основным вот является вот из кропотливых работ заглушки коленвала. Вот такая грязь в коленвале. Говорят, что коленвал чистить не нужно, но это вранье, конечно. Надо чистить. Да, вот видите, что на сверле творится. Грязи полным-полно. А потом говорят, что вот коленвал застучал. Вот. А видите, грязь опять сыпется. Надо промывать, мыть. Красить блок буду. Все я купил, все имеется. Да. Посмотрим, что из этого получится. На подходе еще одна семерочка. И будет тоже на капиталку на подходе. Нужна будет вот поршневая уже готовая, маслонасос новый. Как бы все уже имеется для капиталки. Да. Так что, если большие очереди у автослесарей, у автомехаников, кто двигатели собирают, кто с Ростовской области, пожалуйста, привозите только сам блок. Буду также капиталить. Да, конечно, у меня тут не автосервис, но хоть какое-то место имеется. Вот. Буду рад, пишите, звоните.